День светла, но непонятна. Вся явь, но как обрывок сна. Она приходит с речью внятной, и вслед за ней всегда весна. Вот здесь садится и болтает, ей нравится дразнить меня и намекать, что всякий знает про тайный вихрь ее огня. Но я, не слушаясь строго в ее прерывистую речь, слежу, как ширится тревога в сиянии глаз и дрожи плеч. Когда ж дойдут до сердца речи и опьянят ее духи, и я влюблюсь в глаза и в плечи, как в вешний ветер, как в стихи. Сверкнет холодное запястье, и речь прервав, она сама уже твердит, что сила страсти – ничто перед холодом